студенты, будущее нашей страны, те люди, которые создают фундамент экономического, социального развития нашего государства. Я думаю, то, что сегодня здесь будет закладываться капсула будущему поколению, это очень знаменательный день. И, конечно, через сто лет мы не знаем, как будет развит наш город, как будет создан фундамент экономики нашей страны. Но я уверен, что за эти сто лет все, что было сделано до этого дня, будет приумножено во много-много раз в добрый путь. То, что в ближайшие годы студенты такого высококлассного вуза смогут сесть за, хотел сказать, за парты, за столы. И учеб, в, учебном, в новом учебном корпусе это действительно большое достижение вуза и большое достижение города и Харьковского региона. Разрешите мне еще раз вас всех поздравить и добрый путь. строиться это будет где-то в течение года, чуть больше, года и три месяца. Вот. Будет где-то 5000 квадратных метров площади учебные. Здесь будут вот конкретно вот в этом здании будет расположены 4, один над одной, 4 амфитеатром аудитории лекционные. И будет громадный такой холл в два света. Немножко похоже на вот тот, который у нас есть в научном библиотечном корпусе. Посередине будет такая люстра, которая с третьего этажа будет спускаться, и тот луч света, который будет спускаться с этой люстры, будет падать на то место, где будет заложена вот эта капсула, и там будет надпись, что «Вскрыть в 2111 году нашим. Э, нащадкам вот, и посчитать, что мы об, о них думаем и что они думают о нас.